Здравствуйте, Алена Сергеевна. Здравствуйте. Скажите, вот кашель у ребенка, когда это должно насторожить? Родители должны насторожить кашель, который сопровождается нарушением дыхания у ребенка, нарушением глотания и острой болью в горле. А как это нарушение дыхания и нарушение глотания? Нарушение дыхания – это хрипящее дыхание, которое сопровождается приступами кашля. При этом ребенок как будто бы задыхается. А нарушение глотания? Если кашель у ребенка сопровождается острой болью в горле, и при приеме пищи или воды ребенок начинает поперхиваться, если кашель сопровождают эти симптомы, то не сидим дома и идем на консультацию к врачу. Многие родители сразу пытаются самостоятельно лечить своего ребенка какими-то средствами из аптеками, спреями. Помогает, не помогает? Если начатое самолечение не помогает в течение 2-3 дней, либо жалобы как-то усиливаются, то это требует незамедлительного обращения к врачу. А чем мы это лечим? Таблетки, спреи? Вы приходите на прием, мы выясняем причину, что вызвало кашель. Если это причина лор-заболевания, то, как правило, это лечится спреями для горла, полоскание горла, лечение носа. Если я вижу, что у ребенка нет лор-заболевания, то я направляю его на консультацию к врачу-педиатру для того, чтобы выяснить, есть или нет у ребенка бронхита или пневмонии. А было ли такое, что с тяжелым кашлем ребенка сразу пришлось отправить в больницу? Если кашель вызван таким заболеванием, как острый стенозирующий ларинготрахеобронхит, который как раз-таки сопровождается нарушением дыхания, ребенок направляется на госпитализацию в инфекционную больницу. То есть это инфекция, да, доктор? Да, это, как правило, вирусная острая инфекция. То есть в больницу мы едем просто из-за того, что дома пересидели, или это такая тяжелая инфекция? Как правило, это такая тяжелая инфекция. Это заболевание, которое возникает остро, внезапно и требует интенсивного лечения в больнице. То есть, получается, никто от этого не застрахован? Да, никто от этого не застрахован. Если ваш ребенок начал очень сильно кашлять, и это сопровождается затруднением дыхания, главное, не сидите дома и обращайтесь к любому врачу. Берегите своего ребенка. Огромное спасибо, Алена Сергеевна. Пожалуйста, будьте здоровы.